Минуло 100 днів з моменту заняття Олегом Зантовим посади секретаря Слов'янської міської ради виконуючи обов'язки мера міста. Отже, зустріч із місцевими ЗМІ стала своєрідним моніторингом роботи посадовця та підведенням підсумків успішності здійснених кроків його команди. Я вважаю, що робота кожного чиновника, яким я зараз являюся, вона якраз і є основною її содержання – це прозрачність і гласність. Ось ежемінутно, ежечасно, що ти робиш на своєму, в ході своєї рабочего времени, как ты выполняешь свои обязанности. Но, тем не менее, вот определенные какие-то этапы надо подводить. Приступив к обязанностям, мы входили в зиму. Сейчас мы из нее выходим. И вот самое главное достижение, вот я считаю, что мы из нее выходим без потерь. Потому что очень были большие опасения. Если вы помните, приступив к своей работе, я это сразу озвучивал, что проблема многоквартирок. То есть мертвыми лежали документации 70 процентов многоквартирных домов поврежденных которые требовали восстановления на тот момент не имели документации и экспертизы и пришлось там чуть ли не такими административно диктаторскими методами доводить все это до логического конца. В результате все-таки мы смогли войти в отопительный сезон, с минимальными потерями, закольцевав вот эти подъезды, которые, э, сделав тепловые контуры на этих подъездах, которые были повреждены. Э, невзирая, вот многие так рассуждают, так вот смотрите, то не делается, это не делается, но э, я не сторонник того, что там поправку делать на военные действия, но действительно идет война. Идет война, и она отображается и отражается на нас. Олег Зантов поведомил, что более сложной у остается ситуация с будинками приватного сектора, постраждалими під час АТО. І досі не існує механізмів відшкодування нанесених мирним жителям збитків. Тим не менш, багатоповерхівки, що зазнали руйнації, відновлювати планують і надалі. Роботи частично на домах деяких були зроблені, на інших продовжуються, і я підкреслюю зараз, внимание, і будуть продовжуватися, потому що джерела фінансування неважно, то ли це будуть тільки городські средства, то ли это буде ще і госбюджет, но они все равно будут і роботи будуть продовжуватися. Там единственная проблематика у нас, конечно, остается по частному сектору. Вот и из последней моей встречи, на прошлой неделе, вы знаете, я ездил в Кабмин и провел один день, плотно работал в Министерстве регионального строительства, Будовнецца и, ну, Минрегион Будя, и один день в комитетах Верховной Рады. То есть вопрос вот этой, как все-таки может заработать порядок вичкодувания. Потому что на сегодняшний момент механизмов компенсации или восстановления вот жилого сектора частного пока не существует. Ну вот, к сожалению. И все то, что мы по-прежнему делаем, то есть тут есть цифры, я могу их озвучить, что мы на сегодняшний момент выдали там около 30 тысяч квадратных метров стекла, 30 тысяч квадратных метров рубероида, 7,5 тысяч битума, 20 тонн цемента. Все это, ну, скажем так, решает те проблемы, которые частичные, ну, частично пострадало частное жилье, и люди, объединившись, получая вот эту помощь в виде строительных материалов, э э ну, ликвидируют последствия. Международная миссия Эммануил, вот действительно молодцы, вот два дома вот восстановили с нуля. В общем-то, общая работа, потому что даже вот э э э в материалах, да, помните, из Коростыня нам э подарок, э была огромная фура, фура, большая 20 тонн с напольным покрытием, так вот в тех домах, которые восстанавливаются, используется это покрытие. То есть частичку кто-то, я привез этот материал, корысты него выделил, ребята из Ровно приехали, отработали. Сдвиги есть, ну не в той мере, которая хотелось бы, поэтому я же еще раз говорю, что вот на прошлой неделе, будучи в Киеве, основной вопрос мой все-таки был по этой постанове, потому что проблематика с восстановлением частного жилья, я говорю, она не решается за счет вот коммунальных или наших бюджета города, ее надо решать на государственном уровне. Вот сейчас готовим пакет документов, которые мы проводили акты, обследования вот этих разрушений. Будем есть договоренность с Минрегионом, будем туда им передаем и будем дальше ситуацию ну, как бы в таком поддерживающем состоянии. Э постоянно мониторить. Как дальше? Возможно, как один из вариантов, мы его обсуждали там, в Министерстве, это адресная именно помощь э, по славянскую, именно по тем домам, которые разрушены без... Ну, скажем так. Без можливості там проживання. Виконуючи обов'язки міського голови, зазначає, Слов'янськ став інвестиційно непривабливим. Середній та малий бізнес переживає не найкращі часи. Суттєво скоротилися надходження до міської казни. Отже, без допомоги держави ніяк не обійтися. Коли мене знаєте, спрашують провокаційно, а государство вам допомагає. Ну, извините, у нас дотаційний бюджет, у нас 400 мільйонів, це нам допомагає государство. І то, що бюджетники на сьогоднішній момент получають заработність. плату, как и в системе образования, так и здравоохранения. Это, это вот эта вот государственная помощь надо делать все-таки, учитывать ту, э, ту, ту, особенность, в которой сейчас находится наше государство. Все-таки действительно Донбасс, вот, который сейчас остановлен в том плане промышленный Донбасс, то, что находится на оккупированной территории, это был огром, ну, это давало, скажем так, основную долю валютной выручки нашего государства. И вот эти вот предприятия останавливаются, и мы лишаемся, и, возможно, все это накладывает отпечатки на формирование бюджета как страны, так и на Нашего. Ну а если в частности взять, возьмем же ту же самую ситуацию по Славтяжмашу. Почему останавливаются? Потому что их заказчики тоже находятся э, на оккупированной территории, и не приостановили работу. Ну это крупные, как Сахимы, вот, для которых они делают оборудование. И надежда у них только на то, что действительно перемирие э, продлится, какую-то э, статусность э, получат, вот, и тогда, возможно, они получат и заказы то вот еще раз подчеркиваю, что тут надо делать вот поправочку на все-таки на то, что и бюджет не дополняется, и особенности ведения боевых действий влияют. Поэтому вот то, что мы сумели зиму эту продержать на том уровне, что у нас люди были с теплом, с водой, вот я считаю, это уже достижение. В плані розгляду шляхів та напрямків реорганізації не оминув секретар Слов'янської міської ради, виконуючи обов'язки мера міста і кадрових питань, що інколи були резонансними на думку громади. Вся вертикаль ЖКХ даже в кадровому питанні, у нас реорганізувалась. Ми у нас новий е, заміститель городського голови по житлово комунальному господарству, новий начальник. Управление ЖКХ Дмитрий Диденко Дмитрий Иванович. Мы заменили двух руководителей крупнейших коммунальных предприятий, которые, работа которых непосредственно влияет на жизнь в городе. Это КТП и гор-водоканал, функционирование которых непосредственно отображается на комфортности жизни в нашем городе. То есть на уборке мусора, на чистоте, на обеспечении водой. Возьмем следующий блок гуманитарный. Очень много нареканий было в системе образования у нас мы заменили начальника отдела, пошли сдвиги, возможно, команде нужен был, его, которая сейчас, которая там была и которая сейчас с ним работает, тоже нужен был толчок, но пошли изменения, и в том числе мы видим системную работу по патриотическому воспитанию сейчас в школах. И в детских садах. Я не говорю, что ее раньше не было, была, но вот идет усиление, идет усиление, и оно явно видно в здравоохранении. Там же тоже ничто не останавливается, в том числе и реконструкции. То есть продолжается, и мы с вами присутствовали там и в родильном доме, и в ЦГБ. То есть идет как и ремонт, так и оснащение новым оборудованием. И в этой сфере идут преобразования. В общественно-политическом сознании тоже есть. Вы же смотрите, у нас в городе наиболее лояльное поле для всех патриотично настроенных сил. То есть вот приезжают к нам жители Дружковки, Краматорска, вот, и они отмечают, что вот так комфортно они себя не чувствуют нигде. Что касается Сукса, там на самом деле я не подписал контракт Шаповалову. Вот. И пока, пока, там же не назначен директор, тут же вот эти игры, это возложено исполнение обязанностей до назначения на копейку Сергея Николаевича. То есть он не исполняет на него возложено. Кроме копейка еще трудится Вениченко. Вот у меня было две они оба зама. То ли на Венченко возложить, то ли на копейка. Я решил на копейка. К сожалению, кадровый голод, он достаточно ощутим. И э, помимо э, желания человека, и помимо, скажем так, э, того, что человек выходит там на какие-то средства массовой информации, говорит о том, что он готов, и даже, может быть, что-то может, ну, человек должен иметь хотя бы необходимую профессиональную подготовку, я вам скажу так. Не умануло увагу також заступників и радників міського голови, у тому числі новопризначених. Веду Секирожа, что ли, Ярослав Васильевич? Да. Подождите. Во-первых, никто еще нигде не отработал. На самом деле у нас а, фактически по факту работаем я, Андрей Николаевич, Воропаев и, и Сиваш. То есть и Айдекин, и Секирож у нас... Пока на громадских засадах. Ну, Николай Николаевич, не знаю, сколько, да сколько еще будет на громадских засадах. А С Ярославом мы договорились, что он сейчас проходит переоформление и приступает. Пока я ему дал возможность ознакомиться, и он собирал уже предпринимателей, ну то есть входит в курс дела. По факту он еще не приступил к работе, потому что я еще. По факту это когда до Юра, когда заносится запись в трудовую книжку, человек начинает получать заработную плату чиновника и за эту заработную плату чиновника, мы с него будем спрашивать. Поэтому пока тут преждевременные вопросы. Есть у него заместители на громадских засадах. Это Михаил Нечепаренко и еще общественный. Я не помню, я подписывал. Ну, как бы это. Ну, это как бы на громадских засадах. Я тоже столкнулся с тем, оказывается, у меня множество советников на громадских засадах. Периодически приходят ко мне люди, говорят, Олег Вячеславович, я же ваш советник на громадских засадах. Ну, то есть, как бы, подписанная городским головой, там еще в те времена, еще и в те, и в те, и в те. Вот, фактически, ну, по факту их никто не отменял, не аннулировал, они без даты. ...Толстогузов, проходят спецпроверки. Это ваши советники? Подождите, значит, Толстогузов у нас сейчас представитель нацрады э, испытания радиомовления в регионе. Вот. Он у меня уже не работает. У меня было две патронатные службы, помощник консультации, Иванов помощник, Толстогузов консультант. Но... Это оплачиваемая должность? Да, это оплачиваемая, это патронатная служба, оплачиваемые должности, но с Сашей получилось так, он оформился на работу, и тут у нас звонок из Киева, как раз объявили конкурсы на Представителі національної ради. Що ж до комунальних проблем, головним болем міського керівництва залишається стан слов'янських доріг. Події, що мали місце в минулому році, не дозволили виконувати ані капітальні, ані поточні ремонти дорожнього полотна. В цьому році відчувається брак коштів в міському бюджеті на ці потреби. Заложені пусні больші, але заложені деньги на в тому числі на капітальний ремонт дороги. Ну перше, це попадает по вулиці Батюка. Там дорожне покриття було снято. и там заложены деньги на капитальный. Текущий сейчас будем делать перераспределение из общего фонда. Вот буквально на пятницу планируем внеочередную бюджетную сессию, и там будут определенные перераспределения, потому что как бы и мое видение, и видение моего заместителя, что как бы текущий, ну, даже при той нехватке бюджетных денег, которых есть, то без ремонта дорог мы все равно не обойдемся. И тут есть два ну, еще момента. То есть, тоже деньги, которые мы сами можем Изыскать и вот, опять же, как итог, ну вернее, итога еще нету. Но вот э, моя поездка в Киев. Мы опять же вышли на э, министерстве. На то, что мы часть. Э, проектов, которые у нас существуют, в том числе и по ремонту дорог. Дорог это, ну, тут надо сказать спасибо все-таки предыдущим предшественникам. Вот, у нас есть достаточно много проектно-сметной документации, готовые уже, вот, в том числе и по дорогам. И мы ее передавали в область, ну, вот что-то я приехал в Киев и выяснил, что в министерстве ее почему-то нет. Я звоню сюда, мы опять пересылаем проект, уже непосредственно в министерство, сейчас они там рассматриваются, и теперь договорились с ними работать только напрямую. То есть мы уже будем мониторить ситуацию, там, или Андрей Николаевич, или я уже будем напрямую. И я еще раз подчеркиваю, там у нас проектно смертная документация на 37 дорог. Плюс мы проговорили вопрос вот этих двух мостов, которые по обводной нашей, по современную улицу. На них нету сейчас проектно но мы подаем, опять же, как предложение, они будут рассматривать их, потому что там есть варианты выделения денег как э, Германии, так и, и другими странами. И э, в какие-то программы они тоже будут вставлять, даже без наличия проектно-сметной документации, уже с, э, ну, с тем, что озвучена э, проблема. Прекрасно же понимаем, что э, хоть и бензин сейчас очень дорогой, и транспорт э, ходит э, Как бы не, не так, як в тому числі і частно, Но тем не менее ми їздимо по цим дорогам, і дороги нам нужны. Поэтому це по остается, так сказать, задачей, задачей для городских властей. Під час прес-конференції не уминули проблем слов міськводоканалу. Наразі міська влада здійснює спроби відшукати способи більш безболісного вирішення ситуації з погашенням кредиту міжнародному валютному фонду на фоні зростаючого курсу валют. Сам кредит этот оказался на сегодняшний момент для нас крайне убыточным. А ну, ну считайте, 3 миллиона долларов, да. Вот. Если это раньше было там 30 миллионов, то сейчас сколько это? 60, то есть он в два раза. Первый, с первым траншем кредита, вы же помните, там уголовные дела были открыты, это по поводу э, трубопровода из Маяк, там не та толщина стенки была трубопровода и не тот диаметр. Вот. То есть все это как бы под, под очень большим вопросом. Но самый главный вопрос это как отдавать кредит при росте, так, при курсе таком доллара. Потому что на все те письма, которые мы направили, как и в Министерство финансов, так и Кабмин, ну, нам ответили, извините, что Бачил, очень что бралы. Тут ведется тоже работа. Я вот тоже, опять же, такая продуктивная у меня поездка была в Киев за два дня много успел. встречался с крупной юридической компанией, которая ведет на международном уровне дела вот ну различного направления и пытаемся сейчас разместить заказ на наш вот этот кредит. То есть есть как бы два варианта отсрочить в связи вот или же вообще его ну как бы отменить, опять же, если обстоятельства позволят. Но юридическая компания очень серьезная. Вот. Единственное, что гонорар, конечно, будет не маленький, но я думаю, или заплатить 60 миллионов, вот. Или же там гонорар какой бы он там ни был вот, но за разрешение вопроса. Ну, на сегодняшний момент изучаются. Мы отдали все документы э, по этому кредиту, э, по договору. Вот, изучаются, пока ответа нет. Если взять Горводоканал как проблему для города, то в проблеме Горводоканала вот этот кредит, он самый такой болющий, потому что он тя тянущий деньги, в том числе из городского бюджета. Актуальним для слов'янців став процес мобілізації. Повістки до військкомату, в тому числі, отримали працівники слов'янських комунальних підприємств. Накладати бронь планують лише на цінних співробітників, від яких залежить робота підприємств. Тож вузьких фахівців за домовленістю мобілізовувати не будуть Як такої броні нету. Є письма від керівників підприємств, що просимо вас забронювати професії для того, щоб обеспечувати ну, цикл роботи. Предприятия. Но в этих случаях ну, военком, когда обращается, он говорит, ну если, чело... дайте взамен другого человека, они готовы рассматривать другие кандидатуры, ну в рамках того же предприятия. Просто как бы нагрузка, она же делилась тоже не просто так из воздуха взяли, а равномерно пытались, чтобы и коммерческие туда предприятия попали, и коммунальные в том числе, и просто люди, которые нигде не работают, и в центре занятости стоят. То есть, как бы, момент распределения, он, ну, скажем так, оправдывался именно вот э, теми критериями, которые вообще сформированы мобилизируемые, и чтобы хоть как-то ее равномерно перераспределить. Ну а как такое конкретной брони на кого-то конкретно нету. Там есть перечень в Минобороне, но это касательно э, скорее всего, что тех заводов, которые работают на оборонку. Ну так всегда было. Со всеми директорами коммунальных предприятий было обговорено, что вопрос бронирования как его называют, или освобождение от призыва по мобилизации, будут рассматриваться только на тех специалистов, которые а. не будут уклоняться от этого призыва, б. полностью пройдут медицинское свидетельство и в принципе могут быть рассмотрены как призывной контингент. Тогда, исходя из их действительно скажем так, профессиональной подготовленности. Прежде всего, речь будет идти о тех специальностях, которые требуют, скажем так, специального обучения, потому что у нас иногда доходит до смешного, когда, ну, к примеру, э, директор коммунального предприятия Бюро похоронного обслуживания объявляет дефицитной специальностью, скажем так, человека, который копает яму на кладбище. Я понимаю, что, наверное, это работа требует специальной подготовки, но зачастую и наши директора перебачены. Поэтому, естественно, мы будем во главу угла ставить сохранение работоспособности наших коммунальных предприятий, но работники этих коммунальных предприятий должны прежде всего, прежде всего ощутить себя гражданами Украины, иметь Гражданською совісті атвісність від повістки, як чорт потражу. Крім того, Олег Зонтов котре підкреслив, що в мирному слов'янську частиною якого стали військові підрозділи та добровольчі батальйони між владою та воєнним командуванням, налагоджена чітка координація дій, і це створює позитивну динаміку. Налажена координація дій, від всіх силових структур, які є, тобто всі командири підрозділів, батальйонів. Нацгвардии, они координируют между собой. Есть прямой контакт, есть прямая связь, есть э, сразу, э, ну, скажем так, возникает проблема, они сразу ее могут решить, или при встрече, или в телефонном режиме. И поэтому я вам дам статистику, что если, например, когда мы проводили э, совещание 4 месяца назад, там, и военный комендант докладывал там, о 20 протоколах за неделю, о задержании, там, ну, какие, ну, об инцидентах, и в том числе с участием военных, то на сегодняшний момент Тьфу, тьфу чтобы не сглазить. Ну, если 1-2 возникает за неделю, то это уже много. Ну, конечно, не касательно, там есть какие-то трагические случаи. Вот, ну, тут, как говорится, уже э, всякое бывает, но вот общая тенденция, она э, резко, причем резко снизилась. И это я связываю с тем, что вот действительно э, работаем в координации, этого не было раньше, вот такие повязки голубые, э, ВСП військова служба порядку. Вот, вот последние буквально два месяца и наряды военной комендатуры с такими повязками, это сразу дисциплинирует, в том числе и людей в военной форме. Ну и то количество патрулей, которые в том числе в ночное время выставляются как силами городдела, так и силами батальонов, оно гарантирует нам на сегодняшний момент, вот, э, скажем так, предотвращение всяких нежелательных инцидентов. Славянск, пережив трагедию, вот э, в головах и в душах у многих жителей что-то поменялось. Поменялось, и они поняли, что э, как бы они не выступали против определенного порядка или власти, но гораздо хуже, когда ее нету. И вот почувствовав период беззакония в то время, когда человек с ружьем командовал, условно говоря, то теперь мы понимаем, что какое, ну это, какая бы ни была, но это родина твоя. Это твое государство, которое гарантирует тебе в том числе и социальные выплаты те же самые пенсионные. Поэтому, я так думаю, в нашем городе у многих жителей тоже произошло переосмысление, и поэтому, вот, например, те патриотические акции, которые раньше были малочисленны до конфликта, то сейчас они проходят наиболее многолюдно, особенно если это, например, ну, такие, которые касаются всех, вы помните, вот эти марш поддержки, там, жертв Волновахи, Мариуполя обстрела, то есть, ну… Люди выходят, растет уровень и патриотизма в наших, в наших душах, в наших умах. И самое главное, поддержку этому росту оказывает то, что вот я говорил, и меня еще спрашивали, откуда вы это знаете? Говорю и буду говорить. Славянск на сегодняшний момент – это мирный город. Мирный. Война сюда никогда не вернется. Ни в виде никаких террористов. Не в виде обстрелов, потому что ну, действительно он вышел из зоны, скажем так, оперативных планов.